В этом году по всей Латвии прошли мероприятия, посвященные 24-й годовщине январских баррикад. 20 января является официальным памятным днем, Днем памяти защитников баррикад 1991 года. Традиционная памятная встреча под названием «Костер памяти» проходила в Даугавпилском краеведческом и художественном музее. В ней приняли участие представители Латгальского общества защитников баррикад и учащиеся городских школ. Школьников было как никогда много. О январских событиях той поры некоторые знают по рассказам родителей, участников баррикад. Отцы моих одноклассников участвовали в 1991 году в январе в баррикадах. И сегодня я пришла сюда, чтобы еще раз послушать об этих трогательных историях, за то, как отцы боролись за нашу страну, чтобы сейчас жить в свободной Латвии. Особенно радует, что в этом году не надо было приглашать школы на эти мероприятия, а школьники сами проявили инициативу и приходят на это мероприятие. Хронику случившегося воссоздает фильм режиссера Зигурдса Видинша. Трагические события в январе 1991 года произошли в Риге после того, как Сайм принял декларацию о восстановлении государственной независимости. На какое-то время в стране воцарилось двоевластие, действовали структуры СССР и параллельно создавались республиканские. Поднятый по приказу советского командования Рижский ОМОН взял штурмом здание МВД. В ходе вооруженного боя у Бастионной горки в соседнем парке начали гибнуть люди. Вечером 20 января в Риге стали повсеместно возводить баррикады. Среди защитников было немало жителей Латгалии и Даугавпилса в частности, людей разного возраста, статуса и национальности. Но была какая-то эмоциональная такая ситуация, когда все старались и думали о будущем. Хотелось как-то по-другому жить, по-другому существовать. Первую ночь мы охраняли Совет министров, а потом 2 суток одну группу возглавлял Зосарс Андрис, они охраняли нашу телевизионную вышку, новую вышку. А мы в группе, то есть я был старший, мы охраняли 2 суток телецентр. В Домском соборе была психиатрическая бригада, и у нас людей с обострениями вывозили, как можно сказать, штабелями, там по 7, 8, 10 человек за день. Память погибших участники встречи почтили минутой молчания. После трагических событий января 1991 года был создан фонд памяти баррикад. В Риге действует музей баррикад. Более 30 тысяч защитников баррикад награждены памятными медалями.